приветики. Хочу рассказать об этом. Нигде я не говорил. Я познакомился с одним женщиной, которая уже давно, с 17-го года, она в крипте. И скоро надеюсь, что я смогу с ним уже лично увидеть, от него какие-нибудь советы брать. Я думаю, у него будет очень много мне рассказать, как я новичок, ничего не знаю так особо. Буду очень внимательно слушать, что она мне говорит, вот, и принимать уже в торговле. Я как узнал, она уже активно не торгует, но она в рынке, так сказать. Пока-пока. Еще прошу вас, поставьте лайки, а то YouTube мне гасит. Просмотры очень сильно упали.